Уволить главу фискальной службы Украины и ликвидировать налоговую полицию сегодня предприниматели и активисты требовали возле администрации президента. Наш корреспондент Дарья Тарасова была там и вот как проходил митинг. Несмотря на 30-градусную жару, на митинг к администрации президента приехали предприниматели со всей Украины. Запорожье, Одесса, Умань, Днепропетровск. Но что интересно, среди тех, кто выступает за увольнение Романа Насирова, не только люди бизнеса, но и те, кто до недавнего работали в его структурах. Сколько я зрозумела, вы вчера звольнились. И чему? Не бачу сенсу в подальшем работе податковой милиции. Принаймні при такому керівництві Державної податкової служби України. керівництво Державної фіскальної служби України відверто кришує фактично корупційні дії, принаймні в тому навчальному закладу, в якому я працював до цього часу. в Университете Державной фискальной службы. Сегодня мы собрались для того, чтобы опять напомнить нашим, нашему парламенту, нашему кабинету министров, что предприниматель – это человек, который кормит государство. Нету, как говорила Тэчер, нету государства. Есть налогоплательщик, который содержит данное государство. Мы хотим сказать нашим чиновникам, что мы готовы платить налоги. Мы хотим сказать, что мы понимаем, что страна в кризисном положении. Но мы хотим, чтобы нас слышали и делали такие законы, которые бы позволяли нам нам работать, а не закрывать наши предприятия. Сегодня премьер-министр, который пришел и уже три дня выступает по всем телеканалам и рассказывает, как он будет помогать бизнесу, как он будет не давать налоговой бизнес трусить, закрывать предпринимателей. Он сегодня должен выйти и уволить, первое, Романа Насирова, второе, Арсена Авакова, третье, господина Петренко и всех остальных. Он не должен нам каждый день рассказывать чтобы мы... он их как-то исправит. Да не исправит, они работают только на свой личный карман. И плевать им, как мы живем. И плевать им, есть бизнес или нет в стране. Мы пришли на акцию, чтобы как-то сдвинуть проблему в ДФС, потому что конкретно наши предприятия столкнулись с большим наездом рейдерским Запорожской налоговой в конце апреля месяца, когда на наше предприятие было осуществлено вооруженное нападение. Это было в 7 часов вечера. Открыли ворота, заехало или 5 микроавтобусов Volkswagen с темными номерами. Связали охранника на ворота. А положили на пол, поставили автомат к голове, сразу побежали, вскрывать склады, подним, выключать камеры наблюдения. А ситуации, когда систематично выдавливают бизнес, либо в виде плановых платежей, либо в виде штрафов, либо в виде пресса неугодных тех, кто пытается что-то говорить иначе, это происходит посеместно. Дмитрий, вы организаторы...